Так, сделали очередную квартиру. Чик. Чук. Система протечки. Показывает чик. Гостиная. Чик. Так, вот это ПВХ потолок. ПВХ. Здесь ванна. Чик. Чик. Чик-чик. Система протечки. Люк. Чик. Включить воду. Не работает. Нажимаем здесь. Так, все. Штанга. ПВХ потолок. Здесь тканевая. Скажи, какого должно? Здесь детская. Все. Все. Осмотр окончен. Еще электрощит у нас есть. У нас электрощитовая. Здесь роутер. Вот у нас все. Здесь от роутера все вот сюда подходит.